Активно начал заниматься здесь. Из хоккеистов кто с вами пошел потом дальше? До Донбасса, до сборной дошел? Денис Украин... Мостовой. Денис Мостовой, вы да. с ним вместе? Ну еще были ребята помоложе, Женя Радушный, Ратушный. Ратушный. Он с вами был, да, тогда? Он, он был на... в более младшей группе. То есть он младше нас на года три. На года три младше, он был в да? да. Ну вот. тогда было видно, что они талантливые. Тогда, были, тогда уже показывал. А еще из ребят тогда кто? Вот как Женя, как вы? Вот были, но не пошли дальше. Можете вспомнить? Были, конечно. Я помню, я в пятерке играл, я был центральным нападающим. Со мной играл Кирилл Замков. Кирилл Замков. И Денис Мостовой. Денис Мостовой. То есть у Кирилла Замкова тоже были определенные перспективы. Но я, насколько я понял, сделал выбор в сторону а, там и так далее. У каждого своя пошла линия по спорту. Ну и вы играли дальше уже. Донбасс. О, Каких командах а еще тогда перейдет? Мы занимались здесь. И сюда, в Винницу, приезжал э, на сборы «Сокол». «Сокол-97» команда. Это примерно какой был год? Это ну, где-то, наверное, лет 15 назад. Мне было, наверное, лет 10. А, -а, а. И мы попали к ним на сборы. И тренер сказал, окей, ребята, вы можете с нами играть, подтягивайтесь. А кто тренер? Это какой? Савченко Андрей, Савченко, Савченко Андрей Николаевич. Савченко Андрей Николаевич. Вам предложение и... сделал в Сокол, да. да? И после этого мы переехали в Киев, то есть это вот первый такой профессиональный шаг. В вы это кто? Я и мостовой Денис. И мостовой Денис. Только два человека, так из да, и вы. Да, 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 Он да. вас заметил и вас лично пригласил, да, да? Да. Ну и потом пошло, поехало, мы там в Киеве отыграли три года, потом появилась академия, а -а -а. Каданбас. куда приглашали лучших игроков из Украины по этому возрасту, и мы поехали туда. Донбасс. И в Донбассе сколько лет вы были? Три года. Три года Донбасс. Тоже три года, до начала вот первого вторжения. Ага. До 14-го? Да, до 14-го. И потом э, мы поехали на просмотровые сборы в Латвию. Так. Мы уже искали команду, собственно. И нас пригласили, после просмотровых сборов нас пригласили в Швецию с Денисом. Только в разные команды. Да. Интересно. И, соответственно, мы потом переехали в Швецию, и там играли тоже три года и вернулись в Донбасс. Потом, после этого. В Донбассе. И в Донбассе еще играли сколько? В Донбассе еще играл два сезона. Денис играл три сезона, по-моему, в Донбассе. Ну и потом последней моей командой была Кременчук. Кременчук. А в